Всем доброе утро. А утро у нас сегодня такое своеобразное, я бы сказал, для июля месяца. Как вы видите, дождик практически не переставал. Нет, был, конечно, переживчик, но потом, ближе к утру, часиков в 7, когда я только проснулся, началась вторая волна, так сказать. Улица вот вся вот в листьях от магнолии. Доброе утро, Валь. Надо показать народу, что ты убираешь с утра пораньше. Вот, смотрите, хозяйка пришла и с утра пораньше уже метет. Не летает на этой метле, как могло бы показаться, а метет. Я надеюсь, ты не будешь себя сдерживать прямо до самого перекрестка. Ну, это, думаю, что нафиг, шутка не далась, наверное. Ладно, удачи. Видите, все с утреца убирается. А тут уже, я гляжу, соседи убрали все нормальненько, чистенько. Температура воздуха гораздо выше 20, но точно сказать вам не могу. Сейчас пойдемте посмотрим, что там творится на море, потому что шум такой оттуда раздается. Мне кажется, что как бы шторм-то не усилился. Ветерок есть. Я все равно иду с зонтиком, потому что камеру-то может закапать. Ветер сильный даже, я бы сказал бы. Или это шум моря такой. Да нет, ветер тоже, слава богу. Взял я с собой шмеля в надежде полетать, на что-то чувствуешь. Надежда моя не оправдана. Посмотрите, какая красивая улица Колораж. Если бы не сказали, не вот эти вот мешки справа-слева с мусором, было бы вообще. Несмотря на то, что паспорт, да? Ну, мешки-то сейчас уберут. Гляньте. Июль месяц называется. Покажу вам мусорник со стороны. Чем ближе мы к морю, тем сильнее ветер. Я лучше его уберу. Хотя тоже вода. В общем, сопротивлением. Сопротивляемся воздуху. Хотя, что тут сопротивляться-то? Сопротивляйся, не сопротивляйся. Ладно, боюсь, что так будет. Сильнейший ветер со стороны моря и обалденный огромный шторм. Да, шторм здоровенный, хороший. Добивает аж сюда. Во всяком случае добивал. Камни, как видите, на набережной. Здесь вот. Пойдемте. Да тут прям вообще не погода нынче в море. Людей практически никого нет, сильнейший ветер, ну шмеля доставать не буду даже. А вот камеру протру. Один маленький моментик. Несмотря на непогоду, сотрудники парка, набережной, точнее пляжа, убирают, намывают. Смотрите, какая ситуация сейчас. Ветроган такой. Красивые волны. Большие нет. Сейчас вот большие. 9-й вал пошел. Как раз в парке все прям в листве. Метелку надо, парни, новую. Несмотря на то, что дует ветер, все равно тепло, так хорошо. Хотя, кто мне поверит? Посмотрев на эту картинку, трудно поверить, что тепло и хорошо. Ветер практически ураганный.
На набережной никогошеньки. Колесо остановлено, батуты сдуты. Конечно, это не апокалипсис, нет, это нормальная ситуация. В июле прошлого года приблизительно в это же дни была подобная ситуация. Видите, все вот эти вот тенты, которые ребята делали, ткань, которая над вторым этажом вот эти вот все посрывала. И только прибой готовится принять гостей. Молодцы, невзирая ни на что. Смотрите, как летают пальмы. Ну, не летают, в смысле. Вот так вот все происходит. Фаворите вот эти цветочки. Прям так вот все. Ходуном сейчас покажу. Но запах же никто не отменял, ребят, правильно? Сейчас покажу. Вот, смотрите, там цветы прямо так вот по кругу, пам-пам. Нормально так. Ветрище такой хороший. А полиции у нас столько, я не знаю, откуда они столько взялось-то. Никогда столько и не видел. Там целый отряд пошел, наверное, человек 15. Набережная пустая. Пойдемте покажу, что творится. Встречала. Редкие зрители. Буйки плавают прям там по берегу. Оба-на. Да тут штормище в прямом смысле этого слова. Хороший шторм. Возможно, даже получше, чем был в начале июля. Опять штормище. На причале никогошеньки.